Привет всем! Добро пожаловать обратно на канал Стаурими, где мы делимся реальными историями о любви, предательстве и самых глубоких эмоциях. Сегодня, как всегда, и кратко представит вам особую историю, полную драмы и эмоций. Но прежде чем мы начнем, не забудьте поставить лайк, поделиться и, самое главное, подписаться на канал и включить уведомления, чтобы не пропустить ни одной новой истории. Эми кратко и будет рада услышать ваши мысли в комментариях, ведь каждое мнение помогает каналу расти. А теперь, без лишних слов, давайте перейдем к сегодняшней истории. Это был типичный тихий полдень в моем пригороде. Солнце тепло грело, отбрасывая золотые лучи на аккуратно подстриженные газоны и белые заборчики. Я только что допила свою обычную чашку ромашкового чая, наслаждаясь спокойствием дня. Жизнь вошла в предсказуемый ритм после смерти моего мужа 5 лет назад. Хотя я ценила покой, бывали дни, когда тишина оказалась тяжелой. Стук в дверь испугал меня. Я никого не ждала, и когда я открыла ее, передо мной стоял Дэниел, мой сосед, выглядевший более встревоженным, чем обычно. Дэниел был обаятельным мужчиной-лед сорока с добрыми глазами. И уверенная манера поведения. Мы всегда обменивались любезностями, иногда болтали о погоде или о нашей общей любви к садоводству. Но это был первый раз, когда он пришел ко мне домой без предупреждения. «Привет, Клэр», — начал он мягким, но твердым голосом. «Надеюсь, я тебя не беспокою». «Нисколько», — ответила я, жестом приглашая его войти. «Что привело тебя сюда?» Он замялся, оглядываясь через плечо, словно убеждаясь, что никто не наблюдает. Когда он наконец вошел, взгляд в его глазах изменился с обычного на нечто гораздо более глубокое. Это была смесь уязвимости и настойчивости, которую я не могла игнорировать. «Мне нужна твоя помощь», — сказал он, проводя рукой по аккуратно подстриженным волосам. «Это что-то личное». Я проводила его к дивану. Любопытство бурлило во мне. «Конечно, Даниэль, что у тебя на уме?» Он сел, сложив руки вместе, и глубоко вздохнул. «Я знаю, мы не очень хорошо знакомы, но я всегда восхищался твоей силой. Ты построил такую прекрасную жизнь, даже после всего, через что тебе пришлось пройти. И мне бы пригодился кто-то вроде тебя». Его слова застали меня врасплох. Что за услугу он мог оказать? «Мне нужна моя помощь», — объяснил Дэниел свою ситуацию со смесью тревоги и надежды. У него была младшая сестра Эмили, которая переживала трудный развод. Эмили всегда восхищалась Дэниелом и рассчитывала на его поддержку. Но на этот раз ей требовалось заботливое присутствие. Он верил, что мой жизненный опыт и мудрость могут дать ей необходимую помощь. «Сейчас она очень уязвима», — признался Дэниел. «И я думаю, что услышите человека, пережившего трудности и ставшего сильнее, действительно поможет ей». Это была необычная просьба, но пока Дэниел говорил, я чувствовала, как глубоко он заботится о своей сестре. В его уязвимости было что-то трогательное, то, как он не боялся просить о помощи. «Для меня будет честью познакомиться с ней», — сказала я, ободряюще положив руку на его. «Если ты думаешь, что я могу помочь, я сделаю все, что в моих силах». Благодарность, озарившая его лицо, убедила меня в правильности моего решения. В течение следующих нескольких дней мы договорились о визите Эмили ко мне домой. Тем временем мы с Дэниелом сблизились. Он стал чаще заходить, рассказывая истории о своей семье, работе и мечтах. Я с нетерпением ждала его визитов. Однажды вечером, когда мы сидели на моей веранде, попивая лимонад и наблюдая за закатом, он посмотрел на меня с такой интенсивностью, что у меня замерло сердце. «Клэр», — начал он тихим голосом. «Я никогда не ожидал, что эта услуга сблизит нас, но это было приятно, не так ли?» Я кивнула, не зная, что сказать. Между нами чувствовалась теплота, что-то невысказанное, но неоспоримо присутствующее. Этот визит стал поворотным моментом не только для нее, но и для меня. Однажды днем она пришла ко мне домой, робкая и неуверенная, но когда мы с Лией поговорили, я увидела, как в ней зарождается уверенность.
Мы делились историями о стойкости и надежде, и к тому времени, как она ушла, я почувствовала, что обрела друга. Но больше всего меня поразила реакция Даниэля, когда он зашел проведать Эмили. Его благодарность была очевидна. Он крепко обнял меня, задержавшись чуть дольше. «Чем нужно?» «Спасибо, Клэр», — сказал он. Голос его дрожал от эмоций. «Ты сделала для Эмили больше, чем я мог себе представить, и ты сделала кое-что и для меня». Вечером, во время тихого ужина в моей столовой, Даниэль открылся мне так, как никогда раньше. Он признался, что его визиты были не только об Эмили, но и о той связи, которую он чувствовал со мной. «Я никогда не думал, что снова буду чувствовать себя так», — признался он. Его глаза искали мои, но ты напомнила мне, что никогда не поздно обрести счастье. Я была ошеломлена, но, глядя ему в глаза, я поняла, что чувствую то же самое. Моменты, которые мы разделили вместе, смех, тихие разговоры, пробудили во мне что-то, что, как мне казалось, давно исчезло. В ту ночь под мягким светом люстры в моей столовой мы впервые поцеловались. Поцелуй был нежным и нерешительным, но он не нес в себе обещание чего-то прекрасного. В последующей неделе мы с Даниэлем начали исследовать эту новую главу нашей жизни. Сочетать наши истории и ожидания было не всегда легко, но это стоило каждого мгновения. Эмили продолжала процветать, как и мы. Оглядываясь назад, я поняла, что просьба Даниэля была не просто о помощи его сестре, а о том, чтобы помочь нам обоим найти в себе смелость снова принять возможность любви. И делая это, мы обнаружили, что иногда самые неожиданные просьбы могут привести к самым необыкновенным путешествиям. Спасибо всем, кто дослушал до конца. Если вам понравились истории на канале Стауримий, не забудьте поставить лайк, поделиться ими и, самое главное, подписаться на канал. Включите уведомления, чтобы не пропустить ни одного нового эпизода. Эми Краткая также будет рада услышать ваши мысли и чувства в комментариях. Каждое мнение — отличная мотивация для развития канала. Кроме того, если у вас есть история, которой вы хотели бы поделиться, смело присылайте ее мне по электронной почте на адрес tauri309gmail.com через фан-страницу или личную страницу Facebook. Все контактные данные указаны в описании. Еще раз. Большое спасибо. До встречи в следующей истории на Стауримий.